И ну я вы же, содержу, ну вы же знаете прекрасно, как вас заставляли создавать УСББ. Ну у нас же 22 кооператива у нас на массиве, и мы знаем, что а, что, что происходит. Доме, у нас у нас, э, ну этого, вот. Никто не хочет платить, но, но если, если все, деньги, все прекрасно мы, в кооперативе, платить. зачем, платить зачем платить, их заставляют платить. создавать ОСББ? Зачем? зачем? Кооперативы заставляют создавать у Ну мы историю я всю знаем название да они как бы, кооперативки то не они уже все они сами собой управляют зачем они себе сами управляющая компания мы мы в курсе что кооперативы агитируют создавать узбберг да, наверно да, на нет. Их не агитируют создавать ОСББ, Закон про кооператив датируется где-то порядка 70-м годом последний, который был принят. Но он принят, он который был принят. Он, он, чин, он, он... Конечно. А конечно. то, что не запрещено, Но то, э, то на сегодняшний день... Ну, меня зовут Александр, я помощник. Э, значит, э, на сегодняшний день уже при независимой Украине был только принят закон про ОСББ. И, соответственно, хотят вот, подвести всех под один закон под закон про СББ, чтобы все житлово-будивельные кооперативы перешли под закон о Правильно? Мы в курсе. Фразу. Хотят, но не сделали. Но еще не сделали. Вот, а но... Из того, что есть. Да, хотят, сделать, но что еще не сделали. То есть, что касается ОСББ и ЖБК, где-то в общей сложности по Днепровскому району вот э, вместе взятых где-то порядка 150-170 домов. У нас там есть перечень определенный. Ну вот, э, по Днепровскому району. Значит, чтобы что мы понимали, то мы не пришли вас агитировать, там создавать ОСББ, да? Мы не пришли вас агитировать, там создавать. Говорите, да, мы уже слышали, что вы не пришли агитировать. Вы говорите, что? Как По вы существу говорите. говорите. По существу. Вот, э, во-первых, вот, отвечая на ваш вопрос, есть отдельный сейчас закон про ОСББ, ОСББ это неприбыльная организация. Теперь что касается частной компании, то частные компании на сегодняшний день которые придут на замену жеков там где-то начиная через три месяца частная компания это прибыльная организация которая будет ну которая целью является прибыль правильно и соответственно на доме э, они будут зарабатывать есть, а как они могут зарабатывать либо повышая тариф либо же э, давать меньше меньше качество услуг ну то есть э, понижать качество услуг своих. То есть, как, а логика какая сразу же повышения тарифа? Например, приходит там управляющая компания и говорит, ребята, у вас же что-то делал вот, за все время? Вы говорите, ничего не делал. Ну тогда, а мы будем вам там, и у вас, у вас и дворник будет, и электрики, и сантехник. Мы вам даже ночью будем приносить там справки, если будете просить. То сразу же 7-8... Справки килвер... о чем? Справки, которые вы будете просить там по паспортистам и так далее. Ну то есть, а керуючие и... компании не будут же предоставлять услуги паспортистов или какие-то же справки они будут выдавать, правильно? То есть какие-то Нет, изложения. нет, вы не правы. Керуюча компания, она будет только заниматься обслуживанием Обслуживание, дома и территории, А все раз, остальные нет, органы, хорошо. они как были, так а, они и остаются. Правильно, но. В любом случае, при частных управляющих компаниях тариф на обслуживание предгодинковой территории он будет повышаться. В любом случае. Полиция, отлично. Значит, тариф будет повышаться. И, соответственно, при частных управляющих компаниях, вот у нас еще там 2-3 месяца тому назад, были приняты еще два закона. Один закон про. Сейчас он как на проекте, на подписание у президента лежит, это закон о коллекторской деятельности. В Луцке мы знаем, что ситуация впервые в Украине, там 3-4 месяца тому назад, за долги было забрато, э, то есть арестовали квартиру у человека в Луцке за за долги за 46 тысяч гривен. То есть и арестовали квартиру, выставили ее на продажу и продали. И собственно говоря, э, значит, погасили долги, вернули человеку часть э, оплаты ну, часть стоимости за квартиру. Значит, и второй был долг, второй закон, который был придуман, не придуман, а уже проголосован, это про заочное судопроизводство. То есть он был якобы придуман там для Януковича, да? но там не написано, что он для Януковича. Там написано о том, что воин будет закуповывать, а если уходили? Соответственно, вот в рамках вот этого закона 417... И вы тоже уходите на совсем... Легко приниматься решение там, через суды и так еще... далее. Я То есть, э, да. понимая ними, эту ну, услугу, ладно. мы понимаем, что управляющая компания будет точно пользоваться услугами вот этих вот коллекторов, выбивая долги да и так далее. То есть, э, и, соответственно, мы понимаем, что никто более не заинтересован в нормальном обслуживании дома чем вы сами, то есть создавая там либо ОСББ, либо же, если вы не хотите создавать УСББ, то вы себя в доме можете, э, у себя в доме вы можете выбрать себе представника смитань э, жилого коммунального господарства. То есть это есть решение Киевсовета? Есть решение Киевсовета? Нет, это решение Киевсовета. Это конкретно в Киеве есть решение Киевсовета о том, что есть представник испытаний житлово-коммунальных послуг, который регистрируется по специальной процедуре в Киевские и державные администрации и получает при этом э да, но Бороче. это же разные вещи, то, что вы рассказываете. Он просто не Ой, люди добрые. Мир а делает представник. Нет, он не управляет. Он только фиксирует то, он, что происходит. согласно этого решения Киев Совета, вот этому человеку управляющая компания, которая придет к вам через тендер назначиться Киевской местной державной администрацией. Раз в три месяца эта управляющая компания должна вот этому представнику давать отчеты раз в три месяца. В законе этого нет. А то, что есть решение, Киевсовета. Это подзаконный акт. У Одно, юридической но силы. но У одну имеет. секундочку. Есть тендер, по которому будет назначаться управляющая компания. И в тендере в местные державные администрации это прописано будет о том, что. Тендеры организуются на основании закона Украины. Он главный. Подождите, есть один совет подзаконный акт. Понятное дело, но есть, э, вот мы вам рассказываем о том, что есть два пути да? защиты вот от этого 417 закона. Первый это ОСББ, второй это представник. Пытание журтово-коммунальных послуг. Если же ни первый, ни второй вариант не сделан, то, соответственно, Киевская мисская державная администрация по тендеру назначает управляющую компанию, которая будет обслуживать ваш дом. Так или нет? Так. При этом, ну, то есть мы говорим о чем? Что лучше все-таки сделать, либо первый, то, еще момент очень важный, при, при доме, создавая ОСББ, ОСББ как юрлицо имеет право заключать договора с, может, например, вот выбрать себе на обслуживание какую-то управляющую компанию самостоятельно, соответственно заключается договор с управляющей компанией, и на основании договора раз в месяц там перечисляются деньги управляющей компании за обслуживание. Но при формировании ОСББ у вас есть ваш счет, на который вы платите деньги, на ваш собственный счет. Тот тариф, который вы будете платить на свой счет, он принимается на общем собрании ОСББ. Так? А 같, нет, практически です! так. Значит, есть, значит, вот эти все, ну, то есть при юридической... Если будет той компании, она просто уйдет, уже мы Конечно, естественно, но это рыночные отношения. так вот, вы с этого Это компромисса, Значит, послушайте, пожалуйста.